Привет! Это терапевтический подкаст «Группа поддержки». Его веду я, Крис Покрытан, психолог, небинарная персона. Этот подкаст для вас делает команда «Движение плюс голос», объединяющего родителей и родительниц ЛГБТК плюс персон из разных стран. Сегодняшний наш выпуск первый, и мы посвящаем его теме родительских камин-аутов. Мы знаем о том, что многие квир-люди совершают камин-аут, то есть рассказывают своим близким о своей гендерной или сексуальной идентичности. Нам же хотелось бы сегодня узнать больше у близких ЛГБТК плюс людей, как проходили их камин-ауты, как они делились своими переживаниями с подругами, друзьями, коллежанками, коллегами, другими членами семьи. Мы пригласили рассказать свои истории нескольких родительниц из Молдовы, Украины, Беларуси и России. Получилось целое лоскутное одеяло, сотканное из различного опыта каждой семьи. И нам очень хотелось бы дать вам в это одеяло укутаться, чтобы ощутить, что рядом есть поддержка, что вы точно не одни. Ну что, начинаем? И прежде всего предлагаю представиться наших гостей и гостей. Меня зовут Владимир. Я живу в Молдове, в городе Кишиневе, со своей любимой женой, единственной, первой и, надеюсь, последней. У нас сын гей. Мы активные родители. Мы участвуем во всех мероприятиях. Гендер-док, наша организация, ЛГБТ-организация правозащитная. Мы участвуем в маршах, мы участвуем в мероприятиях, в интервью, в телевидении. Проще сказать, где мы не участвуем. В общем, боремся за наши права, а они уже действительно стали нашими во всех доступных нам местах. Меня зовут Елена. Место расположения то же самое. У нас сын гей. Знаем мы об этом давно, поэтому у нас такой большой послужной список. И рада быть сегодня здесь со всеми и выслушать, поучаствовать в всей истории. Спасибо, Елена, тебе большое. И продолжаем дальше знакомиться. Кто хотели бы рассказать про себя? Давайте я скажу. Меня зовут Надежда. Привет. Украина, город Кривой Рог. У меня сын гей, ВИЧ-позитивный гей, но, к сожалению, его уже нет в живых. Но, тем не менее, я участвовала до определенных событий во всех мероприятиях, которые проводились, и в прайдах. То есть я была активным членом. Сейчас немножечко это все поутихло. Сами знаете, по какой причине. Говорить об этом не буду. Хотел сказать, как я восхищаюсь твоим решением прийти, Надежда. И спасибо огромное, что, несмотря на весь происходящий ужас, ты продолжаешь эту активную позицию в память о сыне занимать. Это продолжается. И наши дети, пусть моего ребенка нет, но есть другие дети, которые нуждаются в нашей поддержке. Поэтому я здесь. Я могу себе это позволить. Но это благодаря тому, что мне мой сын позволил. Спасибо огромное. Я думаю, где бы он сейчас ни был, ему, наверное, ужасно радостно, что ты есть и можешь говорить про него от его лица. Остались две участницы. Кто из вас хотели бы продолжить? Меня зовут Инна. Я живу в Беларуси, в городе Гомеле. Работаю музыкальным руководителем. У меня дочь, лесбиянка. Она живет в Германии. Ей уже 36 лет. Она жената, и у них есть ребенок, маленький мой внук. Как-то так. Спасибо большое, Инна, что ты с нами здесь тоже. Могу передать слово, Оля, тебе? Меня зовут Оля, я из Москвы. Я мама трансгендерной дочери, которой сейчас уже 20,5 лет. И она год назад ровно уехала из России и живет сейчас в Европе со своей подругой, тоже трансгендерной девушкой.
Активность моя, в принципе, заключается в том, что я активно люблю свою дочь. Больше, пожалуй, я ничего не делаю. И хотя нет, я все же пишу в своем маленьком блоге о дочери и, наверное, просто хочу донести людям, которые не знакомы с этой темой, что это есть, это рядом с нами, и это нормально. Пожалуй, так. Спасибо, что ты к нам тоже присоединилась. Тема, про которую мы сегодня говорим, это родительские камин-ауты. Я намеренно говорю это во множественном числе, потому что вряд ли можно себе представить какой-то один большой камин-аут, который происходит, и после него все ясно, понятно, и больше ничего не нужно. Как правило, камин-ауты бывают самые разные. Иногда есть те, кому мы готовы рассказать о своих близких ЛГБТК+ людях довольно быстро и получить их поддержку и полное признание, а бывают случаи, когда приходится готовиться. Я знаю истории, в которых люди десятилетиями порой готовятся к тому, чтобы сделать камин-ауты каким-то своим близким. Все наши истории абсолютно валидны. Прежде чем я вас порасспрашиваю, с вашего позволения, о том, как ваши камин-ауты, мне хочется, наверное, вместе с вами определиться, что мы подразумеваем под понятием родительских камин-аутов. Есть ли у кого-то из вас свое особое видение, что это вообще для вас за опыт такой, сделать родительский камин-аут? У меня их было очень много. Просто у меня много родственников, друзей, подруг, коллег. Коллеги, правда, я только одному сказала. Для меня это просто открыться, рассказать правду о своем сыне, о себе, соответственно, как я к этому отношусь. Вот это я так понимаю камин-аут. Устаешь все время оглядываться на каждое слово, потом камин-аут делаешь не всем, только людям, которые тебе дороги и важны. Поэтому у меня до сих пор много людей, которым я это не говорю. Мне становится легче. После того, как я расскажу, особенно первые два, это просто мне сильно стало легче, когда я получила поддержку. Я получаю поддержку от этих людей. Вот. Видимо, потому что я выбираю, кому сказать, кому не сказать. Спасибо тебе большущее. Я вообще не считаю, что мы кому-то что-то должны. Конечно, камин-аут – это только вопрос вашего собственного выбора. Это точно не какое-то обязательство ни перед кем. Хочется ли кому-то добавить что-то к этому плотному, насыщенному описанию того, что есть родительский камин-аут? Да. Я могла бы, наверное, согласиться с Еленой, что не только, оказывается, ЛГБТ-персоны делают каминг-ауты, делают их и родители. И получается, что у нас этих каминг-аутов очень много. Ты встретилась с человеком, разговариваешь, это уже камин-аут, потому что ты сообщаешь, что твоя дочь лесбиянка. И, конечно же, ты смотришь на реакцию этого человека и уже начинаешь понимать, продолжать разговор, либо этот человек не хочет, но, тем не менее, он уже узнал об этом. Я просто давно уже всем рассказала, уже много сделала камин-аутов, и мое окружение, оно все в курсе моей ситуации, знает мою дочку, знает ее жену, и уже таких вопросов не возникает. Я уже настолько устала прятаться и скрываться, что чтобы снять этот груз, когда мне стали задавать вопросы, я начала открыто говорить: моя дочь живет с женщиной, она лесбиянка, и уже смотрела по реакции человека. Инна, спасибо большущее. Я думаю, для твоей дочери это точно совершенно какой-то драгоценнейший подарок от тебя. Хочется ли, Оля, Надежда, что-то добавить вам? Да, действительно думаешь, прежде чем с кем-то об этом говорить. Но прежде чем что-то кому-то говорить, у меня был разговор с сыном, когда мне задали вопрос о его ВИЧ-инфекции, но в то время не стоял вопрос о ВИЧ-инфекции, стоял вопрос о СПИДе, то я у него спросила, что мне делать.
Он мне ответил: если у тебя спрашивают напрямую, отвечай прямо, ничего не скрывая. Если начинают заувалированно что-то говорить, подумай, стоит ли с этими людьми вообще общаться. Поэтому прежде чем делать камин-аут, я смотрю на человека. Достоин ли этот человек знать о том, какой мой сын? Я не стесняюсь, я об этом говорю почти с первого дня. Я могу сделать камин-аут, и человек может не принять. Мне без разницы, я могу сделать камин-аут кому угодно. Но есть люди, которые будут затрагивать специально этот вопрос, чтобы тебе сделать побольнее. Поэтому я делаю такой выбор. Спасибо, Надежда, большое. Оля, хочешь ли ты добавить в эту картинку еще своих красок? Да, мои краски будут другие, не такие, как у прежде высказавшихся. Я, видимо, очень скрытный человек, предпочитаю со своей болью жить сама. Я сейчас считала, сколько камин-аутов родительских я совершила. И, наверное, где-то 3-4 максимум. Я рассказала первым делом о том, что я мама транс-дочери своему молодому человеку, и мне было очень трудно это сделать. Когда я вот совершила этот первый камин-аут, я знала о том, что я вот мама дочери, а не сына, дней 10. И я вот эти 10 дней ходила и носила в себе вот эту очень трудно принимаемую реальность и не знала, куда мне это деть. Я рассказала ему, и я была поражена его реакцией, потому что он стал меня утешать. Я была готова ко всему, что мы расстанемся буквально вот сейчас. И я готова была это принять. Но он сказал, это нормально, и очень поддержал меня. Сейчас я очень много с ним разговариваю о своей дочери, очень много рассказываю, и ему очень интересно. Еще потому, что дочь сейчас находится не в России, и там такой интересный опыт жизни в качестве беженки. Ну, то есть я вся захвачена переживанием ее теперешних жизненных обстоятельств и постоянно делюсь, и он с радостью меня слушает. А не знает моя мама. И вот это, наверное, больше из всех сложностей в этом деле, потому что мы живем отдельно. Она каждый день звонит и спрашивает, ну как там ребенок? И я иногда думаю, что должна бы ей сказать о том, что у нее не внук, а внучка, но я представляю, каким будет для нее это ударом, и мне кажется, я не могу ей его нанести. Хотя, может быть, я ошибаюсь, и она гораздо легче меня даже примет эту новость, потому что она бесконечно любит своего внука, внучку, так скажем. Она меня так не любит, как любит моего ребенка. Поэтому я думаю, что у нее не будет вариантов не принимать. Дело в том, что она такой человек старого пошиба, советской закалки, что ли. И ей сложно воспринимать вот эту ЛГБТ-тематику. Ей это кажется чем-то из разряда, как раньше люди представляли, какие люди живут на другой стороне Земли, там, с лисьими головами, с какими-то хвостами. Но что-то вот из разряда фантастики. То есть если мужчина любит мужчин, если женщина любит женщину или еще какие-то такие странные вариации, это для нее непостижимо. И поэтому я даже не знаю, с какой стороны к этому вопросу подойти, и не знаю, смогу ли я это рассказать. Но еще получается, что цепочка общения завязана на мне. То есть моя дочь не общается с бабушкой, а бабушка не имеет доступа к моей дочери. Так сложилось, потому что ребенку так было проще жить. И получается, что я передаточное такое звено между ними, поэтому я могу это скрывать, сколько мне хватит возможностей. А были еще очень забавные камин-ауты, например, в командировке, когда я подружилась с коллегой,
И она говорит: а почему ты говоришь все время мой ребенок, почему ты не говоришь мой сын или у тебя дочь? И я говорю: ну тут сложный момент. И она сказала: а у меня дочь лесбиянка. И вот для нее это была тоже очень тяжелая проблема, которую она носила в себе. Это для нее была боль. И она, нашедшая меня и поделившись со мной своей проблемой про принятие, и я с ней поделилась, и мы весело провели несколько дней. Мне понравилась позиция Надежды, которая сказала, что не все люди достойны узнать об этом. Это правда так, потому что иногда сталкиваешься с людьми, которым вроде бы можно открыться, но с другой стороны, они как-то потом жестоко, гомофобно высказываются в адрес наших общих знакомых, допустим. И сразу думаешь: нет, я не хочу это вот получать, поэтому я сохраню свою тайну. Многие из вас уже пережили огромное количество камин-аутов, и у вас есть свои прекрасные стратегии, как эти камин-ауты строить, как определять, кому вы готовы их делать, а кому точно не стоит об этом рассказывать. Хотелось ли бы кому-то рассказать свою историю камин-аутов, которые с вами случились или случаются? Каминг-ауты происходят спонтанно. Я не готовилась ни к одному из них. У меня была подруга, наши дети вместе учились. Они закончили 12 классов, разъехались. Мой поехал в Америку, ее в Петербург учиться. И когда мой вернулся через год, я и узнала. А у нее была сложная ситуация в семье. И я, чтобы ее поддержать и показать, что развод, вот горе-то настоящее, и рассказала ей про сына. Она очень меня поддержала. Она сказала, что у нее есть знакомые такие, и это очень хорошие, достойные люди. И меня поддерживала очень долго. Потому что до второго каминг-аута прошел год. Тогда я поехала к своей подруге в Германию. Это была моя очень близкая подруга, но она уехала. У меня намного старше, на 20 лет была. Вот я ей потом рассказала, но она поддерживала все во мне. Она меня всегда хвалила, повышала мою самооценку. И она сказала, единственное, что она произнесла: ну это сейчас модно, и не переживай. Но все равно это важные для меня люди, и одна, и вторая. Потом старшей сестре каким образом я сказала? Мы с ней сидели, разговаривали, и она говорит: ну давай вот, чтобы Максим женился, что-то такое. Я говорю: а Максим не женится никогда, потому что он гей. И я вообще считала, что она подозревает, что Максим тут был на виду, он работал, но я всем говорила, он защищает ЛГБТ, но это у него просто такая работа. Сестра моя ничего не подозревала, но тоже, конечно, поддержка с ее стороны полная была. Потом подруги одной, она приехала из Италии, тоже была у меня, сидели, и она говорит: ой, вот эти вот там геи за границей. Я говорю: Таня, поосторожнее, у нас вообще-то Максим гей. Она говорит: ты что, ты сейчас шутишь так, что ли? Я говорю: нет, я не шучу, у нас Максим гей. Она тоже как бы приняла, она при мне не говорит, не обижает, но она, я чувствую, Максим это да, а вообще напротив. Понимаете, еще многие люди считают, что это такая беспроигрышная тема. В любой момент где-то начни ругать ЛГБТ, и к тебе присоединятся, и расскажут, что они во всем виноваты, и что там в Европе, и все это такое. Во всяком случае, у нас в Молдове. И потом коллега как-то раз, мы ездили к сыну в отпуск, и когда приехали, он позвонил, говорит: ну как дела, как вы съездили в отпуск, как Максим там ваш, не женился еще? Я говорю: нет, он вышел замуж. А он говорит: ну да, бывает. И потом он приходил к нам на спектакль. Все, кому я рассказала, потом приходили на наш спектакль, где мы рассказывали свои истории. И сестра, и подруги, и та подруга, и этот коллега по работе. Вот так вот у меня проходили каминг-ауты. Вау! Я уже заинтригован про спектакль, как я думаю, все прочие участницы наши, которые еще не знают. А можно я только тебя спрошу? Мне очень интересно, ты сказала, что все это происходило спонтанно, и ты не готовилась. А как тебе кажется, если бы ты сейчас могла вернуться в прошлое и, например, подготовиться, для тебя это что-то бы поменяло? И насколько вообще подготовка кажется тебе важным инструментом в камин-ауте? Я бы не стала готовиться. Это очень близкие мои люди. У нас есть 2 замечательные пары, наши друзья.
хорошие, добрые люди, а гомофобы и те. Одни особенно сильно. Вот. И да, наверное, может быть, этот период, пока мы им не говорим, мы потом назовем его подготовкой. У меня было в прошлом году интервью на ТВ. Ого! Может быть, не завершающее, но это было самое масштабное из того, что я вот сделала. Это просто такой камин-аут, все буквы большие. Спасибо тебе большое за твою историю. Мне бы хотелось расспросить, Надежда, Инна, вас, как проходили ваши камин-ауты, что для вас было или не было подготовкой? Мы говорим про камин-аут, но мой камин-аут начался с аутинга. Я расскажу свою историю. Когда только интернет начинался, соцсети начинались, одноклассники, я никогда не закрывала страницу. Мы были с дочкой, я была в гостях у них, и в то время все люди моего возраста выставляли фотографии детей. И я выставила свою Ксюню и Алену и написала: вот моя старшенькая, мы в гостях. А мне прислали такое сообщение: не та ли старшенькая, которая живет с женщиной и лесбиянка? И все, кто у меня в друзьях был, там коллеги и родственники, и друзья, была разослана им вот эта приписка. И было написано: не пытайтесь стереть его. И вот это был, конечно, шок. Я с дрожащими руками стала звонить дочке в Германию. Тогда не было сотовой связи, это все было через домашние телефоны. Вот. Она мне спокойно сказала: мам, не переживай, неделю поговорят и успокоятся. Я сейчас уже, конечно, вспоминаю все это спокойно, но тогда это был такой стресс. Я неделю просто не жила. У нас были родительские группы в Минске. И я ездила, и я никому не рассказывала, ничего не говорила. Настолько вот было страшно, стыдно. Мне сейчас просто стыдно за тот мой страх, вот который я тогда испытывала. И, конечно, меня Ксюша с Аленой очень поддержали, успокоили. На работу я ходила, боялась, что ко мне сейчас начнут подходить, спрашивать, и я не знала, что говорить. И начали подходить, и начали спрашивать. То чувство я даже не могу передать, насколько у меня и руки дрожали, и ноги дрожали. Но я как-то находила в себе силы и отвечала. Я врала, что это спам, это неправда. А потом, конечно, помогли встречи родителей, работы с психологами. А особенно мне помогли, конечно, мои девчонки. И потихоньку я начала открываться, выходить из шкафа. Сначала коллегам своим, с которыми близко очень работаю. И меня еще удивило, что ответили там же в интернете мои 2 коллеги, что хотя бы мы Ксюшу знаем с детства, а вас вообще без лица и без имени мы не знаем. Было приятно читать эти слова поддержки. И тогда я начала открываться, говорить, почему я езжу в Минск, зачем я езжу, про Ксюшу. Никто вопросов не задавал. И вот с этого аутинга начались мои камин-ауты. Это был такой пинок, толчок как бы. Но зато все друзья написали Ксюшины, что не переживайте и не думайте. Наоборот, это даже вашей маме может быть и помощь, чтобы выйти из шкафа. Я сейчас понимаю, что это на самом деле так. Как узнала моя мама? Она ведь тоже не знала. И я старалась ее не беспокоить, как пожилого человека. Но позвонил Ксюшин отец. Они жили в Германии. Он почему-то считал, что во всех бедах виновата бабушка. И рассказал, что вот ваша внучка, она лесбиянка. Но как я когда-то все это подозревала, но не говорила, так и бабушка это подозревала. И меня удивила позиция моей мамы, когда я пришла, она сказала: звонил папа Ксюшин. Он сказал, что наша Ксюша лесбиянка.
Я говорю, ну так и есть. Ну что делать? Я говорю, ничего не делать. И смотрю на ее реакцию. И как-то она спокойно восприняла это. У меня груз упал такой с плеч сразу. Легче стало. И с каждым разом, когда ты все больше и больше людям рассказываешь, с кем делишься, становится как-то легче, легче, легче. Ты летишь, летишь, и сейчас живешь, живешь и живешь. Такая вот моя история. И насколько вдохновения и полета, и свободы в твоей истории. Инна, как тебе кажется, в твоей истории что самое для тебя важное? Какой опыт ты вынесла? Что, может быть, узнала важного про себя, про свои отношения с Ксюшей? Все важное, конечно, для меня это дочка, это ее жена. И когда я о них говорю, я прям вот хочу плакать, потому что только благодаря им, их силе воли, их любви я стала такой. Я стала активисткой, наверное, могу себя так назвать, потому что я тоже там в роликах снималась и интервью давала, только благодаря своим детям. Большое, огромное им за это спасибо. Владимир, хочется ли вам включиться? Был у меня такой случай. Сижу я в мастерской, работаю. Со мной еще 2 человека. Сидим, работаем, никого не трогаем, боже упаси. Песню поет Филипп Киркоров. И заходит клиент и говорит такую фразу. О, поет он там. Интересно, он актив или пассив? Эх, как меня шарахнуло. Я поворачиваюсь и прямо глядя на него говорю, а тебя в какой связи это интересует? Хочешь сзади к нему пристроиться или свою задницу подставить? Я вам честно говорю, я слышал, как шестеренки в его голове проворачивались и не попадали зуб на зуб. Щелкали, но не попадали. Как же так? Он же сказал то, что в его компаниях тысячекратно поддерживалось. Он вытаращился на меня, повернулся и ушел. А ребята, главное, что самое интересное, которые со мной работали, просто зааплодировали вот так вот, сказали, ну, наконец-то, хоть кто-то этого урода умыл. Он говорит, нам тут надоел. Говорит, своими высказываниями еще приходит, ну, Володя, говорит, мы тебя еще больше зауважали. Владимир, я сейчас просто в таком восторге и в такой гордости за вас, и я совершенно точно слышу, несмотря на то, что я не был участником этой истории, я слышу эти шестеренки, не попадающие зуб на зуб даже отсюда. Может быть, он что-то понял, может быть, нет, я не знаю, но в какой-то момент просто это из тебя выходит само, ты не можешь молчать, ты не можешь держать это в себе. Ну, про мою историю дальше. У нас самая обычная рабочая семья. С женой, вернее, с будущей женой, мы познакомились 61 год назад. И было это в детском саду в возрасте 3 лет. Ходили в одну группу, сидели за одним столом и даже по очереди на одном горшке. Есть фотографии, где мы стоим под елочкой вдвоем. Я в костюме Петрушки, она в костюме Снежинки. Почему тогда поставили нас рядом, выбрав из всей группы, стало понятно только много лет спустя, когда мы поженились. Видно, судьба. Через 1,5 года совместной жизни у нас родился мальчик. Родился в любви и от любви. Чувство гордости переполняло меня. Сын рос очень умным, добрым. Мы были обыкновенными родителями, такими же, как все. Также одевали, обували, провожали в школу, радовались успехам. Некоторые говорят, вы не так воспитали. В нашей семье такого быть бы не могло. Господи, какие же это наивные заблуждения. Ничего такого, чего не делают в других семьях, у нас и близко не было. Раньше я часто размышлял на тему, обидел нас Бог таким сыном или наградил. Сейчас у нас с женой однозначное мнение. Безусловно, наградил. О том, что наш сын гей, я узнал от жены. Я не смогу объяснить.
свои чувства. У меня не было никаких претензий к нему. Желания во что бы то ни стало переделать его. Я просто выходил каждое утро на балкон, сидел, курил и плакал. Сын в этот период первого шока вел себя очень предупредительно, не спорил, не прекословил. Знаете, как ведут себя с тяжело больными людьми? Вот и он с нами так же. Надеясь, что время и его любовь сделают свое дело. Что и произошло спустя какое-то время. Мы интересовались этим вопросом, общались с психологом, с другими родителями и все больше понимали, что рождение такого ребенка не зависит ни от того, где он родился, ни от того, в какой семье, религиозной, крестьянской, рабочей или в семье интеллигенции. В 2013 году нас с женой пригласили в театр, в документальный спектакль. Сначала у нас брали интервью, и мы рассказали о себе, как обычно, как мы уже к тому времени давали множество других интервью. Но они все это просмотрели и сказали: ребята, а вы не хотите все это рассказывать со сцены? Мы подумали, а что, а почему бы и нет? Так и произошел мой каминг-аут. Публично, со сцены. Мы играли его у себя в Молдове и в Германии много раз. В Дрездене даже получили приз зрительских симпатий. Когда спектакли шли у нас, мы приглашали некоторых наших родственников и знакомых, тех, кому доверяли. Никто от нас, ни от нашего сына не отвернулся. Мы были на марше в очередной раз. Я опять дал интервью нашему ТВ. На следующий день пошел на работу. И я подхожу к охраннику, а он говорит: а я вас вчера видел. Я сразу понял, где он меня видел. И тут опять у меня ёкнуло, стукнуло. Я, глядя ему прямо в глаза, говорю: так я же гей. А вы что, не знали? Все знают. Он смотрел на меня очень круглыми глазами. Как? Так обычно не говорят. Молча отдал мне документы и с тех пор очень предупредительно, подчеркнуто вежливо со мной разговаривает. И до сих пор он там работает. Это уже было несколько лет назад. Не знаю, что он подумал, как он подумал. А мне в тот момент хотелось почувствовать себя в шкуре своего сына. Я одел на эту минуту его жизнь на себя и представила, каково ему жить, уворачиваться от косых взглядов, от каверзных вопросов, от прямых оскорблений в его адрес. Вот это мне хотелось почувствовать на себе. И поэтому я так сделал. Есть открытые геи, а мы открытые родители гея. Может, это и банально прозвучит, но наша любовь к сыну держала и держит нас на плаву. Надо принимать своих детей такими, какие они есть. Сейчас у нас прекрасные отношения с сыном, с его супругом, с родителями супруга. Был в нашей семье один сын, теперь их два. Мы ходили на встречи наши в гендердоке и в какой-то момент подумали о том, что мы уже как бы прошли этот путь. Мы принимаем своего сына, мы любим его, мы уже почти все знаем. И, может быть, мы в этой родительской группе просто занимаем чье-то место, а потом молодые родители, которые приходили в нашу группу и с которыми мы общались, в какой-то момент сказали: ой, спасибо, что вы здесь с нами, спасибо, что вы принимаете и поддерживаете нас. Глядя на вас, нам становится легче. И мы поняли, что не надо уходить оттуда. Мы нужны еще. Мы еще очень много можем сделать. Поэтому мы продолжаем нашу борьбу и не бросим ее, пока нас не оставят последние силы. Ох, как мне хочется, чтобы у всех детей и подростков на Земле появились такие рядом люди, как вы. Браво Владимиру за эту историю, за эти шестеренки. Это прелесть. Это респект. Камин-ауты у меня были разные. Моя невеста, брата моего родного жена, когда узнала от моего брата, мне прямо сказала: ты не пробовала его лечить? Может быть, к бабке сходить, может быть, в церковь, может быть,
психиатру показать его. Но это же ненормально. Я говорю, единственный раз, что я ей нагрубила и сказала: если ты больная, иди лечись. У меня ребенок здоров. И если он такой, значит он такой. Это мой ребенок. Тебе не нравится с ним общаться? Пожалуйста, не общайся. Но через какое-то время, по всей вероятности, что-то на нее воздействовало. Может быть, даже мои слова. Может быть, принятие того, что его принимают другие, и с ним общаются, и с ним легко общаться было. Это настолько был открытый человек, что даже она поняла и приняла. И, допустим, вот на работе мне начали задавать вопросы только тогда, когда у нас в Киеве появилась своя родительская организация «Терго». Каждый месяц там были у нас встречи, мы встречались с родителями, проходили тренинги. И мне начали задавать вопрос: куда ты ездишь? На тренинги. На какие? Скажу, по вопросам ЛГБТ. А что такое? Я начинаю расшифровывать, на меня смотрят. А ты каким образом ко всему этому? Я говорю, Юрка мой гей. Они так смотрят на меня и говорят: кто? Юрка? Твой Юрка гей? Я говорю, да, мой Юрка гей. На работе это приняли как-то благосклонно. Никто не говорил каких-то гадостей, что это неправильно, что нужно что-то предпринимать, когда ты неправильно воспитала или еще что-то. Но были случаи, когда говорили, все равно это неестественно. Я говорю, неестественно не любить своих детей. Какая разница, какой он? Это ребенок. Он живой, он такой же, как и вы все. Ничего сверхъестественного, хвостика сзади тоже нет. Поэтому не хотите принимать, не принимайте. После того, как я начала проводить беседы и рассказывать, о чем мы говорим, как с нами работают психологи, меня начали намного больше уважать и ценить как собеседник. И даже у меня уже пошла такая как кличка, что ли, «Железная леди». Прекрасно. Все со своими вопросами обращаются ко мне. Почему, не знаю. А как лучше? А что нужно сказать? А что нужно сделать? Любые проблемы с детьми. Что мне дал этот камин-аут? Была у меня поначалу и злость таким людям, которые не принимали. А потом я поняла, что злиться бесполезно. Злость ничего не дает. Ярость тоже. Людям нужно просто улыбаться и говорить, что это нормально. Тогда тебя больше понимают. А ярость и злость для меня в вопросах камин-аута они неприемлемы. И подготовки у меня никогда никакой не было. Подготовиться к камин-ауту невозможно. Происходит все это спонтанно. Импровизируешь на ходу. Я придерживаюсь мнения своего сына. Если у тебя спрашивают прямо, говори прямо. Если начинают юлить, посмотри, стоит ли с этим человеком вообще продолжать общение на эту тему. Как тебе кажется, как ты научилась быть такой принимающей? Что тебя сформировало как такую поддерживающую маму? Меня сформировал мой сын. В 15 лет мой сын сбежал из дому. И мы начали его искать. Я пришла домой и давай искать какие-то записки, бумажки в его тетрадках, в его книгах. Я нашла одно письмо, не запечатанное. По всей вероятности, это было предназначено для меня. Я его прочла. На следующий день он позвонил из Киева. «Мама, приедь, меня забери». Мама поехала, его забрала, привезла домой. Все хорошо, я уже поняла, что он гей. Но мне было плевать на все, мне главное найти ребенка, вернуть его домой
И когда мой муж мне сказал на следующий день: выбирай, или он, или я. То я так посмотрела на него и все понял. Без слов. Он собрался и ушел. Мой сын меня подвел к этому. И вот с того момента он понял, что я его приняла, что я выбрала его, а не какого-то там папу, который недостоин даже называться папой. Что маемо ты маемо. Какой ты есть, такой ты будешь. Хоть голубой, хоть розовый, хоть в крапинку, хоть в цветочек. Мне все равно. Моему мужу было стыдно, что у него сын гей. Мы остались сами. Ну, слава богу. Все хорошо, все прекрасно. Очень хочется верить, что тогда у тебя была какая-то еще дополнительная поддержка. У меня была поддержка только мои дети. Мои 2 сына. Все. Как они тебя поддерживали? Своей любовью. Своим отношением добрым ко мне. Я им отдаю свою любовь, они мне свою. Мы любили друг друга, как мать любит своих детей, дети любят свою маму. Все. Спасибо вам всем огромное за ваши истории. Я хотел предложить вам обратиться к другим, близким, которые, надеюсь, обязательно нас послушают, которые могут все еще быть в сомнениях, как поступить с собственными чувствами, собственным принятием, признанием идентичности своего ребенка, своих детей, как рассказывать об этом другим, если вы найдете в себе какие-то слова поддержки, подбадривания или слова вдохновения. Мне кажется, это здорово тоже будет сделать. Наверное, самое главное – это не закрываться в своих чувствах, а надо говорить с детьми, задавать вопросы и любить, конечно. Я хочу сказать о том, что очень многие истории у меня вызвали такое созвучие, но наиболее, наверное, мне понравилось то, как Владимир сказал охраннику, что он гей, чтобы почувствовать себя в роли своего сына, чтобы таким образом почувствовать, как он живет, как выглядит для него реальность. И это, мне кажется, дорогого стоит. Я бы хотела обратиться, если к детям, молодым совсем ребятам, девчатам, надо иметь терпение, исходить из своей собственной обстановки, когда сказать родителям, подготовить родителей и вот быть терпеливыми, внимательными. И мне кажется, тогда точка соприкосновения, взаимопонимания получится. А родителям, ну что же тут сказать-то? Это наши дети. Тут победить может только любовь. Потому что когда вот мы узнали, это было, конечно, для меня большой трагедией. Как мы будем жить, как он будет жить. А победила его терпение. Он нам объяснял. Еще извне была информация. Потом стала внимательно смотреть даже художественные фильмы, Бертолуччи, еще что-то. И потом особенно родительская группа наша в Гендердоке. До сих пор самая большая поддержка у нас. Вот не представляю, что бы мы делали без этой группы. Вот. Ну, в общем, стараться понять. Дети перед нами ни в чем не виноваты. Винить детей в том, что они такие, это последнее дело. А детям еще, конечно, принимать самих себя. Принимать такими, какие они есть. Верить в себя. Спасибо большое. Я еще подумал, пользуясь тем, что несколько раз вы упоминали разные группы поддержки, мне хочется обратиться к тем родителям, родительницам, которые сомневаются в нужности, в смысле, в ценности таких групп. Наверное, мы можем сказать, что ценность в них есть. И этого уже достаточно. Просто посидеть рядом с людьми, которые говорят о своих детях с такими сияющими глазами, как у вас, такими теплыми, поддерживающими, нежными голосами, как ваши голоса, я думаю, в вашем присутствии может преобразиться все, что у человека внутри. Поэтому обязательно, дорогие
слушающие нас персоны, которые сомневаются, находите в своих городах, поселениях, в странах, там, где возможно, или в онлайне, места, где вы также сможете, как мы здесь сегодня, просто собираться рядом и друг друга поддерживать, иногда вместе поплакать, иногда поорать, иногда поулыбаться, посмеяться, как нам сегодня удавалось. Спасибо, Владимир, Надежда, вы такие хедлайнеры сегодня стали прекрасных фраз. Вот все это точно доступно в сообществах родительских, которые, я уверен, вы сможете найти для себя и обрести таким образом поддержку. Крис, в подтверждение ваших слов хочу сказать, что у нас такие случаи были, когда родители приходили, потому что дети им сказали, любят своих детей все-таки, но не принимают. Приходили и были уверены, что они ни слова не скажут. Они просто будут присутствовать, чтобы не обижался ребенок. И прослушав истории каждого родителя, когда до них доходила очередь, просто поток, они рассказывали свою историю. Ну вот именно, как вы сказали, просто придите, просто посидите, можете ничего не говорить. Любите своих детей, любите и понимайте. Если нужна какая-то информация, сейчас в интернете можно найти все, что угодно. Сомневаетесь в чем-то, находите просто телефоны. Я много раз консультировала людей даже по телефону. Я не скрываю свой номер телефона, ко мне люди звонят. И я просто слушаю, человеку хочется высказаться, говорить. Найдите такого человека, просто доброе слово, и уже легче станет. Моральная, эмоциональная поддержка – это очень дорого стоит. Дорогие родители, в мире очень много ненависти, злобы, очень много людей, которые готовы ваших детей оскорбить, обидеть. Из этих людей может даже выстроиться очередь к вашему ребенку. Не торопитесь становиться в эту очередь. Там не ваше место. Ваше место рядом с вашим ребенком. Он должен знать, что за его спиной вы родители, которые понимаете, принимаете, любите и готовы его защитить в любой момент. Спасибо. Огромное спасибо. Вы, правда, нереально феноменальные. Хочется, чтобы больше было таких родителей и родительниц в реальности. Я опираюсь на свой опыт и могу сказать, что таких, как вы, я встречаю очень нечасто. Если вам когда-нибудь вдруг неловкая мысль попадет в голову, заставляющая сомневаться в себе, я очень надеюсь, что вы вспомните нашу сегодняшнюю встречу и мои слова, мое признание в любви, каждой из вас и каждому. И ни в коем случае этим мыслям сомнения не позволите даже близко подступаться, потому что вы потрясающие. И вашим детям невероятно посчастливилось, что они ваши дети. И надеюсь, те, кто будут нас слушать, тоже захотят не вставать в очередь тех, кто не поймет, не поддержит, а становиться рядом и протестовать против ненависти своей любовью. И этой любовью делать мир лучше. Ну что, сегодня мы с вами завершаем. Это был терапевтический подкаст «Группа поддержки» и его ведущий Крис Покрытан. Напомню, что подкаст для вас делает команда «Движение плюс голос», объединяющего родителей и родительниц ЛГБТК плюс людей из разных стран. Спасибо всем, кто были сегодня с нами, и обязательно продолжим разговор.